Намасте, друзья! Это вторая серия стрека кивересту через озера Гокио в марте 2020 года. Мы покидаем столицу шерпов Намчебазар и отправляемся в самое сердце Гималаев прекраснейшим озером Гокио. Пятый день программы и четвертый день трека. Сегодня мы выходим с намши базара и идем в поселочек Доли, который находится на высоте 4200. Сегодня предстоит такой один из самых тяжелых и непростых переходов, набор высоты суммарно около 1000 метров, 12 километров дистанция. Для такой высоты этого трека это вообще немало. Немножко все вокруг припорошило снегом, но в принципе погодка окей. Портеры с кулуаровскими баулами. Хорошо, что они такого салатового цвета. Сразу издалека видно. Главная тема, которую сейчас обсуждаем, это тема коронавируса. Каждый день приходят новые и новые интересные новости. Вчера отменили экспедиции на Верес, на Ходза. Закрыли визы или сделали условия такими, что их невозможно получить для участия в трекингах, в программах. Нам уже пришлось отменить 8 программ. Программы, которые в конце апреля еще ждем. Посмотрим, что будет. А сегодня пришли новости, что Украина закрывает границы буквально с послезавтра. Ну как границы авиасообщения? Ну посмотрим. Пройдем трек. Наверняка многое поменяется к тому времени. Первая часть пути проходит по хайвею. Нам че базар и почти боче Прокладывают дорогу, очень хорошая. Можно по 2-3 человека в ряд идти, ровненькая. Жалко, ничего не видно сегодня, только вот вертолет слышно. На пути немножко растянулись облака, открылась вершинка Амадаблам. Забавно, что базовый лагерь все укрыто облаками, а вот вершина нам показалась. Пришли к развилке, нам налево, к озерам Гокио. Классический же трек уходит направо. От этого момента начинается затяжной подъемчик, примерно час по времени. Не очень крутой, но такой длительный. К нашему месту обеда. Пойду Гокио. доходим к месту обеда друзья мне хочется показать вам масштабы какие открываются в гималаях даже если все затянуто облаками смотрите какая долина это надо видеть словами тяжело передать конечно час дня мы уже пообедали и сейчас будем выдвигаться дальше Сначала нас ждет резкий сброс высоты метров 250, крутого спуска, а дальше уже такой плавный, местами плавный, местами не очень, подъем к доле. Погодка, конечно, такая себе, начал идти снежок. После обеда скинули около 300 метров форце деревушку и сейчас уже набираем высоту к доле. Осталось набрать еще около 400-500 метров. Подъем в основном пологий, но местами есть и крутые ступени с серпантином. Вот снежок идет, но в принципе ветра нет. И идти по такой погодке приятно. Шестой день программы, у нас переход с Доли в Сегодня так немножко расслабились, завтрак назначили на 8 утра, так как переход маленький, до 7 километров и думаю займет всего около трех часов. Погодка отличная, на сегодня еще передавали снег, но пока вот небо ясное, это конечно не может не радовать. Немножко выше деревни Доли буквально 50 метров поднялись. Вот открываются такие виды на саму деревушку, на Тамсерку и на Контегу. Очень красивая картинка. А вот мы фотографируем и идем дальше вверх. Сегодня нам открылось Чуое во всей своей красе. 8201. Вершина, на которой я был меньше чем полгода назад, 24 сентября. 2019 года. Видосик об этом сверху на канале можете посмотреть. Ссылочку мы оставим. Сегодняшний день двух словах легкий вообще по сравнению с прошлым. А красоты? Красота невероятная. Да, а не конечно, мы настоящие горы увидели. 3 часа занял у нас переход в Мачермо, Вот наша лоджа. Видно куларовские баули И передовая гвардія уже сидит, ждет, загорает. По приходу в Мачермо мы заселились в лодж и быстренько, пока погода окончательно не испортилась, пошли в радиалочку для лучшей акклиматизации. Высота 4640, мы вышли на акклиматизацию выше Мачерма. Погодка сейчас, ну мягко говоря, не очень. Дует ветерок, мелкий снег идет, туман. И сейчас хочу рассказать вам, что нам не одето со снаряжения. Начнем с ботинок. Ботинки самые обычные, в принципе, ничего особенного нет, в которых мы ходили. Дальше, дальше идут непальские трекинговые носки. Потом штаны. Штаны я одел пуховые, ну то есть они даже не пуховые, на синтепоне, под штанами такими самосбросами. Надел флисовые, на самом деле лучше это было бы термобелье, но мы идем в медленном темпе, не потеем, поэтому это не так критично. Как замену вот таким штанам можно брать э, винстоперные, немножко с флисом внутри на утепление, плюс термобелье. Сверху, сверху на мне пуховка, потом идет флиска и внутри термофутболка, вот. В принципе, таких три слоя хватает. Если нету толстой пуховки, можно ее заменить тонким пуховым свитером плюс э, мембранная курточка. На мне легкие перчатки, но многие, у кого руки мерзнут чуть больше, чем у меня, могут использовать толстые. А ну покажи. Вот такие вот. Как верхонки. Тоже, в принципе, окей, тоже хорошо. Обязательно на шее баф. Ветер дует, мы надеваем баф вот примерно так, чтобы он больше защищал лицо от ветра, от снега. И сверху шапка. Шапка тоже непальская, самая стандартная. Когда дует ветер, сверху надеваем на шапку капюшон. В принципе, по снаряге это все. Седьмой день программы. Сегодня Выходим с Мачермо и идем к озерам Гокио. Наконец-то мы их увидим. Сегодня мы видим три озера. Возле третьего будем ночевать в классном лодже Эко Резорт. Через полчаса после выхода поняли, что сильно жарко оделись. Так всегда бывает. И сначала выходишь с лоджи, потом останавливаешься и раздеваешься или пододеваешься. Сегодня солнышко, без ветра, жара нереальная и красота тоже такая же. Это просто абсолютная милота и очень трогательный момент. Макс делает предложение Даше и так, конечно же, отвечает «да». Когда хорошая погода, как сегодня, мы на переходах не спешим. Если есть где пофоткаться, обязательно фоткаемся, да. Сегодня вот на фоне там церкви и контеги. Прекрасная фотопоинт. Девушки некоторые в платьях, некоторые просто в одежке. Вот так вот сидим, пьем чаек. к первому созор Гокио, сейчас будем фоткаться, виды здесь просто потрясающие, во-первых, там церковь Кантега открывается с ущелья, во-вторых, само озеро, в нем отражаются горы и вдалеке он возвышается я Дальнейший путь нам вот туда, прямо по ущелью, еще 100 метров набора. Вот мы и пришли к нашему поселку Гокио. Высота 4780 примерно. Картинка одна из красивейших, конечно. Дали чего ее возвышается во всей красе 820.1, Вот так вот. 16, а потом есть 2 и 3, газумба там 7700 7500 вон уши торчат да и ведь... -кан. 7952. Сложность. Да, да, сложное. Всего там было около трех попыток восхождения. А уши торчат. Ну вон, видишь, ближние а, далее уши торчат. Все, Вижу. Вот 7952 вершина, то есть почти 8000. Я даже не знаю... Поднялся ли кто-то на Есть нее или нет. Получить золотую кирку. Есть возможность, да. Что надо сделать? Подняться, Подняться на, на ухо. Вон. Вот это торчит справа, да? Да, 7952. Можно на эту горку зайти, лили, лили, фотка, память, создать, Из газумбы стекают ледопады. Видите, там У -у -у. два таких да. рукава получается. И вот это все, это морена лед... ледникан Газумба. Она около 17 километров длиной. Одна из самых таких длинных. В общем, да, идем к пятым озерам Гокио. Местами снега по самую развилку, как говорят девушки. Вон, сколько палка длиной? Больше метра. Да. Лучше, да, выбрать другой путь. Так, вышли к четвертому озеру Гокио на видовую площадочку. Вот открывается великолепный вид на море Газумба, лед... ледника, ледопада. Вон вершинка Чуою, три вершинки Газумба, Каян -Кан. Очень сложный, почти 8000, 7952. Все вот фоткаются, минут 20 будем отдыхать, а потом пойдем на Гокиори. Она вот там чуть дальше сейчас не видно. Снега местами по пояса местами вполне ходибельно. Передовой группой поднялись на вершинку Гокиори 5360. Решили подняться вечером. Сейчас тут все затянуло туманом, но на самом деле он не плотный. И время от времени открываются виды. Прекрасно видно Эверест. Уже смотрели. Что там еще видно, надо рассказывать. Уже когда все покажется. Видно Чаладзе, видно там Серку. Надеемся, сейчас туман уйдет. И и что и мы увидим вершины в закатных красках молодцы ребята ребята система работает Серега начал свои шаманские дела Вон первая вершина открылась тут облака уже уходят в общем вот как надо разгонять непогоду Токио я задержался буквально минут на десять. Мне удалось сделать просто прекраснейшие кадры закатного Эвереста и Контеги. Друзья, спасибо большое за просмотр. Не забывайте оставлять комментарии, подписывайтесь на канал и нажимайте колокольчик. Ведь уже в следующей части мы пройдем через морену ледника Газумбу, поднимемся на перевал Чела, переночуем в пирамиде, побываем в базовом лагере Эвереста и взойдем на высочайшую точку нашего маршрута, вершину Калапатар. До встречи!